Ну да, действительно, тут карта суда падает и башня. То есть, а суд не падает просто так. Это рок, карта рока. То есть это события, которые и разрушительные, карта башни, которые могут к чему-то привести, действительно, да. То есть это не просто так началось. У них все. Так, какой можно вопрос дополнительно задать сюда? Давай, что зараз втрутиться в эту ситуацию Россия. Ну да, миротворцы. Сраные. А, они же не любят вильных людей. Людей, которые борются за свою Я просто свободу. вообще не понимаю, как можно... Они могут не любить кого хотят, кого угодно, только на своей территории. Почему они вообще считают, что они имеют право вводить какие-то миротворцы куда-то, чужую, на чужую территорию? Что это, блядь, за благодетели такие? Им хочется, чтобы все страны были стадом и не показывали своим прикладом властному стаду, что можно жить иначе. Да, только все как раз-таки по, по хотела сказать мать укнуться, хотела по носу им дают и показывают, что именно срать на их мнение. Ну все до единого, по сути. Просто понятно, почему это все медленно происходит, так потому что все-таки ну все ж боятся их э, количества, так скажем, как ни крути. Вторая армия мира, да, они вот там по списку. Так, так. Ну, а там Китай первая, да? Вони, але тем не меньше. Ну, такое. Россия, они не знают, что с этим делать. Двойка мечей падает. То есть они наблюдают сейчас. У них сейчас типа лицап... Наблюдение идет. Но они что-то будут, они что-то будут пытаться делать. Все равно, как не крути, тройка пентаклей, шестерка мечей. Миротворцы и так далее. Что-то будет. Какое-то движение идет. Там же багато про российской власти в Грузії, что це буде, вони будуть как-то. Зараз не наблюдають пока. У них пока не думають думают, делать що робити з цим. какие будуть новости про помощь, мімою. Це позначиться на ситуации в Україні? Можливо, Росія виведе частину своїх військ з української території. І... Сумніваюся, Грузія для них слишком проста, для Росії. Україна посложнее. Они же помнят, как они Грузию пристанули, тогда помнишь? И все. Уж Украина Украины так не получилось, поэтому я сомневаюсь. Выводят войска в Я пока не вижу этого. Там Грузию вести могут? Да. Тузмечей Туз и дьявол падает, да. Да, они, они будут, я же говорю, тут будет 100%. Миротворцы или что-то еще. То есть, какая-то будет такая вот ситуация. в mm, Правосудие. Мені це сравнимо з Майданом. Я тебе говорю, я не знаю просто, как, как у них ОМОН називається, ну или как. Що то буде такое? У нас Беркут был, у них вот православь це. Ну, Вони аналогічні тому, що відбувалося в Україні. Я не смотр... Ну я смотрела так чуть-чуть, типа я не видела, там бьют їх тоже, теж, так? Так з палками лежачих, просто з ноги кожен підходить і вважає за потрібне. Я понял, супер. Ну, вот такое. Но это Россия. Она, да, тут есть, как, скажем так, их след, их почерк. Это не, это не грузины. Это Россия. Я думаю, что она уже это. Они, видишь, наблюдают, и мне кажется, что они уже там что-то это. Просто пока это все в глазке еще не предавалось. Но скоро будет уже в новостях. Что неофициально заявят, что миротворцы они вводят или что-то еще. Это будет официально. Путин скажет. Також в Сирії розпочався переворот, чи буде він успішним? Чи вдасться прибрати нинішню владу? Сирія. что с рейсом, пробрать нынешнюю владу Покажите нам, Ну, пока повешенный здесь падает. Пока такая ситуация не очень однозначная, как говорится. Не вижу пока то, что уберут Владу, но... но тоже ситуация застойная. Такая, как в Грузии. Я сомневаюсь, что в Грузии закончится за два дня все сейчас. Четверка мечей на продлительный какой-то процесс, говорится. Торможення, я маю в виду, і повешенные що падают рядом. Довго вони будуть, решать вопросы свої? Поки не вижу того, що владу прямо беруть. Але відомо, що Сирія якраз таки напряму звернулася по допомогу до Росії, і, що да. є варіант, що Росія все ж буде допомагати як зброєю, так і людьми. Чи дійсно підемо? Росія всім допомагає миротворцям, да? всім, зрозуміло. Слушай, ти знаєш, от я вважаю, що вопрос можна не смотреть, тому що Росія везде своє на бак суєт. В кожну, кожну ситуацію, ко всем. Росія ж на бак свою сунет в как, ну, Фортуна, ну, звісно, ну, ти що, ну як они сунуть. А чи тут доведеться Росії для цього виводити війська свої з України, можливо, лишити якусь українську територію для того, щоб. Допомагати утримати режим сирійський. Поки не віжу цього Показує. Типа, що вони поки ж продумують все. Ну поки ресурсів вистачає. не стільки там м'яса, ти а Давай зараз все ж таки вже грудень місяць. Подивимося, якісь <ск arada> ключові моменти грудня, ключові події грудня, що чекати, що відбуватиметься. Uh, да, ситуация с светом напрягающая будет. Тут семерка, кубка, звезда, видишь, падает. Отключения вот эти вот. Они как-то будут пытаться, но будут пытаться как-то баланс держать, двойка Пентакли. Но я думаю, что какой-то будет вопрос подниматься, типа, в грудне, касательно помощи партнеров. Я уже давно считаю, что нужно каким-то образом автономную какую-то какую систему автономную ну, как-то сделать, короче, так, да, чтобы какой-то был автономный режим, чтобы можно было, если там вдруг ударили по ТЭС, или вот отключение, как-то решить вопрос этот. Тут показывают, что будут какие-то разговоры, будут какие-то что-то, вот они будут с партнерами обсуждать касательно энергосистемы, потому что тут она на соплях висит. Эта система. Вот то система. Такое что-то. Ну да, да, пятерка Пентакли, вот, и как ни крути, да, то есть на соплях она висит, вот видишь здесь. Вот. Какие-то будут решения приниматься в грудне именно. Что еще? Э, я все равно, ну, конечно, я все равно считаю, что ситуация с орешником будет еще разгоняться, потому что мы тогда еще предсказывали, помнишь, что на начале грудня будет вот тут то же самое карты показывают, вот этот, э, солнце падает с луной, Солнце, когда с Луной, я уже говорила, это вспышка, да, вот это вот. То есть я понимаю, что орешник так показывает мне. Вот. Ну, посремся yani, немножко опять от новостей. Ну, ничего. Какие-то движения начнутся на юге. Как ни крути, шестерка мечей вот падает. Движения на юге сто процентов начнутся военные. Это, я так понял, это Херсонщина, за Париже, да, то, что мы сегодня обсуждали с тобой, сто процентов. Непонятно только, да, пассаж, что они не знают. Да. Но опять-таки, я думаю, это все связано с началом. Короче, будет какой-то обстрел. А, не забываем, да, праздник. Там Святого Николая скоро, 6 числа, да? В России 19 или 18 по-прежнему. не знаю. Знают ли россияне, что у нас принесли праздник на 6 -ое? Честно, я не знаю. Но я знаю, что 6 числа День Збройных Сил сдается еще. Вот праздник, да? вы помните, либо перед праздником, либо во время, либо вот там три дня вот этих вот, до, во время и после. Вот, а может быть обстрел, сразу дьявол падает и праздник. Торжество и дьявол. То есть вот обстрел, вот в эти дни должен быть, я сразу говорю. И куда там может прилететь СБУ, полиция, воинская часть какая-то или типа того. Я сразу говорю, то есть они прям уже продумывают, непонятно пока куда. Шут падает. Вопрос у меня, куда Не пока не... ноль. нулевой аркан, непонятно. Сейчас, подойдем. Так. Не забываем про шестое число, короче. Обстрелы будут сразу. Но по обстрелам надо сегодня какое у нас. Второе число, да? так. А шестое это в субботу. Ну, как надо в конце недели надо посмотреть, прямо перед праздником, по обстрелам. Они определяются, куда не бить собираются. Но правосудие — это как, как раз-таки какое-то... Что то шось, шось типу або урядовое, або связано вот милиция, полиция, СБУ, развед... Вот это такое, поняла все. Ну, правосудие падало еще на воинскую часть когда-то, я помню. Было такое один раз. Я такая, ну ладно, не знаю, к чему это. Может, то, что гос просто, поняла? Госструктура, типа, как то госздание, не знаю. Что еще? По декабрю. Обстрелы будут точно. Так, это что здесь такое вообще? Что это? У нас может быть какой-то конфликт с какой-то страной. Я не поняла, к чему это здесь. Двойка кубков с башней и какая-то страна. Слушай, я уже думаю, что Польша, потому что здесь женская карта падает. Опять может про с этим паровизникам, что-то а, типа того, потому что какой-то скандал. Ну, тут помощь. Тут, давай так. Тут не. Хотя может быть. Шестерка Пентакли. Все-таки Пентагг... Пентагг... мы, мы же везем товар какой-то, правильно. Но ну, может показывать. Какой-то будет скандал. Но тут почему-то башня вот падает еще. Ты знаешь, что мне кажется? Короче, я думаю, давай так. Я просто не люблю привязываться, знаешь, по датам. да, ну, Мы на не спрашиваем пока. Пусть будет на Грудень. Если там растянется немножко дальше, ничего страшного. Это не такая прям важная новость. Э, будет какой-то скандал с какой-то страной. Я все-таки думаю, что Польша. Ну, мне почему-то. Женская карта. Женское название. Польша. Она. Да, вот какое-то женское. Франция. Она. Германия. Она. Блин, вот. Украина. Она. Россия. Она. Класс супер. К чему, короче, я веду? У нас с кем-то есть взаимоотношения выстроенные, да? Двойка кубков. Но карта повешенного. То есть я так понимаю, что у нас взаимоотношения такие. Натянутые. Такое, натянутые, да. Какая-то ситуация связана с обстрелами. Башня. Я предполагаю, что кто-то выпендрится, что мы стреляем ракетами дальновидными куда-то не туда. Вот что-то будет такое, типа, что мы в опасность весь мир, короче. Поняла, сейчас ставим. Тут мир падает, короче. Что-то связано с этим будет. Но я думаю, что страна, которая тройка мечей, шестерка пентаклей, которая помогала и которая задерживает помощь. Или какие-то конфликты из-за помощи были. С кем у нас были там конфликты из-за помощи, да, мы должны. Но это без разницы. это не такая важная новость. Просто вот будет какая-то фигня в Грузии здесь. Ракета какая-то полетит по России. Россия будет орешником пугать опять весь мир. И тут какая-то будет ситуация связана... Причем смотри, это выпал, этот ряд выпал после того, как про Орешник показала. То есть здесь вот какой-то все обосрутся опять и начнется. Да вот Украина стреляет, до да какого хрена, да что это вообще такое, да скоро России ядерку запусть, паника называется. Ну какая-то ситуация роковая. Для чего, почему она роковая? Что, что? Для, для чего, почему суд падает? А, ну понятно, то есть почему она роковая? Во-первых, мы... Поймем, кто нам друг, кто не друг, наконец-то уже в конечном итоге, а во-вторых, за нас заступятся. То есть, тут, тут кубка вот десятка кубков, вот это падает. То есть, я так поняла, что либо НАТО, либо кто-то все-таки заступятся. То есть, что будет, знаешь, вот какой-то разговор, касательно того, чтобы что делать, ну, типа что, То с кубков, прям хорошо будет. Это будет приятно для нас. И, и что-то, но да, пошкубков, что-то новенькое, нестандартно, типа, почему это не вдруг так? Ерофант. причем я думаю, что Ерофант здесь как страна, мне кажется, что возможно это какая-то большая страна. Мы про Китай сейчас не говорим ничего, мы просто говорим, что какая-то возможно большая. Короче, какая-то вот поддержка от кого-то мы не ожидать будем. Пошкубков, что-то новенькое. Пошкубков падал, когда орешник лететь собирался, мы еще не знали, что есть орешник, да, что-то новое, что-то вот для нас непонятное. Но тут Кубков. типа, приятно будет. За нас тут заступился, типа, что это вообще такое? Что еще? Пока про новогодние праздники мы тоже не говорим. Это еще рано смотреть все. Будем да, Это там это ну, понятно, что будет обстрел, Новый год. все понятно. Так, что это? А, обмены, плены. Скажите, пожалуйста, мне. Сто процентов будут в декабре. Мертвые, живые. А, мертвые первые пленная мертвая, вот сразу смерть и отшельник, первое. Я думаю, что это плюс-минус 10 числа, 9-10, там уже должны либо быть, либо будут ехать. А живые после них, живые после них должны быть. Живые вторые показывают, двойку сразу, а вторые. Много. Мертвых больше будет, чем живых. Но много. Десятка падает опять. Я уже говорила, что когда падает туз, я понимаю, что прям... Когда десятка, в прошлый раз обменяли. 500. Я думала, что будет это 100 с чем-то, 500 целых. Ну, это, ну, хорошо. А когда, типа, туз, это прям еще больше, поняла, в два раза. Мертвых много будет. Каких-то вернут двух парочка людей каких-то. Королева Жезлов, король, король Жезлов. Либо, э, либо это пара, которая погибла или в плену, там, или это, их вернут домой. Прям пару, муж с женой, одной мастью падают. Да, одни Жезлов. Король Жезлов, королева Жезлов либо женатые замужние, либо хотели пожениться, прям как пара, да, мертвая, вот четко показывает. Либо кого-то вернут в плена мертвого, и будет какая-то ситуация, что кто -то тоже умрет. Вот прям пара мертвая, понял? Ну, я не знаю, что это за. Не хочу в вот этом копаться, но такое. Что еще? Сейчас по декабрю. Ну, я думаю, что Владимир Александрович куда-то ехать собирается все-таки в декабре. Вот он падает, император. Линия, территория нуля. Шут падает, нулевой аркан. То есть это либо Донецкая куда-то, либо страшно. Девятка мечей падает. Что-то прям на фронт, скорее всего. Ну, Верховная жительница, она может Запорожскую, Запорожскую область показывать все-таки. То, что мы с тобой, помнишь, тоже смотрели, да, и там у же у нас будет в, в серии, в нашей, там тоже падал, что он куда-то собирается ехать. Либо это Запорожская, либо Донецкая. Что-то вот такое. Потому что линия нуля, это все-таки Донецкая, но им, им, э, Верховная жильца сейчас на Запорожье. Я думаю, что не варто... Неважно, чтобы... не да. И мы еще тогда говорили, что они, когда будут дорогу выбирать, там по картам, там же выбирают как-то дорогу, куда, как. Надо поменять полностью все. Вот дорогу, ту, которую они не выбирали, надо выбрать ее и поменять все полностью. То есть как-то прям там рекировка должна быть. Я все сподобалась... хорошо. Все хорошо маг... будет. Не, не, все хорошо. Просто показывают, что какая-то поездка будет стрёмная, Девятка мечей прям... Ну, кстати, сойдет колесница сразу поездка. То есть, ну, страшная поездка будет для него. Запланируют Запла... карта мага. пусть планируют аккуратно. Что я могу сказать? Все будет нормально с ним. Но опять может быть обстрел. Поэтому вот прям на это на грудень показывает. Ну, все, карты закончились у меня. Пока так. Зараз ти казала про те, що відчуваєш небезпеку для Запоріжжя, Дніпропетровщина, Херсонщина. Є ще якісь міста області, яким у грудні ти відчуваєш, що буде на перелавки? Сморячі чого. я про рік не говорила. Ксація прямо обстрілом, давай посмотрим по областям, що покидали пока. Шестого числа там обстріл планується, у них на праздники, там все-таки День Збройних сил. И касательно 6 числа, если Святой Николай, мы должны понимать, что они куда-то поцелят по детскому какому-то зданию. Тут уже как ни крути, вы должны это понимать. Покажите, пожалуйста, мне, какие области под прицелом сейчас, вот, в ближайшее время меня интересует. Меня интересует на весь оттуда, мне надо именно сейчас, в ближайшее время. Потому что мы уже поняли, что там стрел планируется у них. Западная Украина. Юг. Юг. Тут вот праздничный день будет. Вот по югу они будут гатят. Сразу праздник показывает. Вот очень аккуратно. Западная тут тоже суть падает. Подожди. И по западной тоже. Тут жилые дома показывают. Прям десятка кубков. Тройка кубков. Тоже празднование. Блин, мне кажется, что праздники все-таки вот эти вот ближайшее святого Николая, Нет, который... Масованный ну, обстрел у святого. Я думаю, что где-то там как-то... Ну, просто опять-таки массованный обстрел раньше по-другому был, понимаешь, там прям все... А сейчас по-другому, оно как-то так у них раскидано. Так, мать на увазе, что будет максимальная кількість областей. Ну, я не знаю, не могут, ты же, знаешь, с какой-то области начать, какой-то закон. То есть у них делится все постоянно сейчас. У них как такая, такая... Хорошо, ладно, без разницы. Просто падает, значит, надо аккуратно. Западная, Юг, центр. Півнич. Что еще там? Схит? Схит сразу, да. Що еще у нас? Все, вроде. Такс. Пивнич. Ну, по пивно, у них планы. Тут карта мага. Я тебе говорю, вот мне кажется, водосховище сразу, баллистика будет лететь на водосховище, тут скупка, вот и смерть, баллистика на водосховище. И я говорю, что мне кажется, что праздник будет, День Збройных Сил Украины, вот они все-таки пивник заденут, потому что падает король мечей, это военные. Вот их прям вот, надо аккуратно, короче, у рядовый квартал вот, на празднике и вот военные, там, где мы снимали как раз возле стелы и так далее. Вот военные, покажут военных и все, вот ты усрись. Вот они будут по пивночи. Центр. Юг. Юг тоже показывает по обстрелам здесь. Западная. Боже. Западные вокзалы и жилые дома показывают. А юг. А вот юг с детьми связано. Что-то может быть. Тут шут падает.